как сделать так, чтобы те, кто хочет, чтобы у вас был богатый мужчина, и он все день домой придет любил только вас. Вот есть гораздо более дешевые способы, чем прийти. Есть такие курсы, где вас учат готовить бомбочки такие, вот, которые пенятся из мыла руками. То есть в момент, когда вы готовите их из мыла, Потом надо ее бросить в ванну, она там шипит. И если он туда сходит и в этой ванне помоется, то потом он будет все, ну типа ты прогадай, это деньги тебе, я вот И опять, вы знаете, вот я сейчас я, пошутил? Нет. Нет, это правда так. То есть вот ну, женские тренинги, меня, ну я никогда не занимался женским вообще никогда. Я, я действующий предприниматель, у меня там свой там, набор достижений по бизнесу. Ну вот, я потом в какой-то момент освоил так называемый пассивный доход, много путешествовал, потом была семья, вот у меня основной цель жизни, она сейчас, ну, полноценно реализуется, чем я очень горжусь, и оказалось, а, что все, кого я девчонок своих отправлял, типа, сходите на женский тренинги, что ко мне идете? Я занят э, очень узкой темой, у меня очень узкая тема, она называется самоактуализация, мы сейчас на английский все переводим, там это называется self-actualization, все, self-actualization, я больше ничем не занимаюсь, раскрытие человеческого потенциала, все. Я вот, ну, в этом я реально мастер, сейчас, а, и э, это парням гораздо важнее. Парням. То есть вот, ну, в бизнес-школе, знаете, выбор ниши, там, роли правильные, как вот команду составить, как сделать так, чтобы вы были реализованными, правильно, чтобы вас не приходилось мотивировать. И тут вдруг выяснилось, когда мы парнями все время занимаемся, а я все время занимался мотивацией. То есть что поднимет задницу с дивана, и вы будете максимально эффективны для парней. А как вы думаете, что тут выяснилось по пути? кто является самым большим компонентом, вот самой мощной вкладкой в мотивацию мужчин. Вы знаете, ну, это мои следуют к ученого, привели к тому, что если я хочу, чтобы ну, в моем окружении были сильные там, бизнесмены, чтобы в компании был рост и так далее, крайне важно, как там у него дела с его женщиной. Если там с ней что-то не то то вне зависимости от кризиса не кризиса в стране, поставщики, там, женщина, вот она запросто из миллиардера Знаете, как сделать из мужа миллиардера, очень несложно, если до этого он был миллиардер. И, вот, и э -э, выяснилось, что женщина дает очень сильную мотивацию мужчинам. Настолько сильно, что сколько не учило бизнесу, сколько не рассказывает, э -э, как строить э -э, там, проекты или э, бизнес-образование, она не так сильно влияет, как вы утром или вечером.